дорогие мои, призываю вас к покаянию все, жалеть о пройденных ошибках, иметь намерение исправлений. В какой храм вы не идите, только дома не сидите, праздничные воскресные дни. Не выбирайте священник, правильно древний потерик говорит. Подвижник, одному из подвижников было видение. Обихоженный колодец, золотом обделанный, золотая цепь, изящная бадья, и такой прокаженный черпает эту воду. И он воззвал: Господи, какое несоответствие. На него смотреть-то страшно, на этого, который воду черпает. А ему голос: какое твое дело, ты пришел за благодатью, так бери и уходи. А кто черпает, не твое дело. То же самое и в другом месте говорится: позови мне этого священника своему келейнию, старец. А тот говорит: батюшка, это такая худая молва о нем ходит, давай мы другого позовем. Нет, чадо, давай именно его позовем. Он стал снова просить старца, чтобы другого предлагать ему. Он тогда и сказал третий раз: нет, позови именно это. И когда тот по послушанию позвал, и тот, начиная службу, поднял руки: Боже, очисти меня грешного. Сошел ангел с неба, и вся чешуя с него спала. И он стал не таким, как он пришел. Вот это для назидания. Потом мы все вокруг видим, только себя не видим. По свеньке говорят на Руси, и шапка. Какие мы? Что вы ропщите на правителя? Поглядите на самих себя. По нам и правитель, и роптать нечего. Каяться, причащаться, да вспоминать, как были советскими барышнями когда-то, по парадам, да по субботникам, вино пили, да веселились, 8 марта встречали, который в Пасху, то еще бывает падает и в саму Страстную Пятницу оно, а мы пьем вино, да пляшем, когда Господь нес крест на Голгофу. Вот это вспоминает. Отсюда же и грехи, блудные, студные, разные другие.